поступила в работу уголовка семейства переднеприводных ВАЗов. Ранта, Калина, 14, 13, 8-клапанные, 1.6. Вот. По причине отсутствия компрессии на СТО мотористы отрегулировали клапана, но компрессия все равно не появилась. И вот как мы видим, на третьем цилиндре прогоревший клапан. То есть как бы она и не должна появиться. Вот видите, трещины. А на четвертом уже тоже подгорел. Еще не прогорел, но во всяком случае визуально мы это не видим с этой стороны. Вот. Регулировка клапанов не помогла. Решили снимать голову. Сняли голову и увидели, что походу небольшой пробег, что тут даже особо не натерло. Люди небольшие. Ну то есть как бы износа нету, ну и даже пятно не особо ярко выражено. Машина, видать, свежая, сальник, видите, современный уже, без пружинок. Видите, какой. «93». Износа нет вообще. Вау, в идеале. Лифта нету. На этом клапане видно еще заводская печать. Наверное, действительно небольшой пробег. Фрагмент. Вот он подгоревший, темный. Попробуем пошлифовать и увидим, есть ли там прогары. Вот раковинки на нем, видите. Ну а прогоревший этот вообще, конечно. Хотя с этой стороны он более красивый, чем с той. Были зажаты тоже клапана. Когда зажаты клапана, клапан не дозакрывается. Между клапаном и седлом микрозазор получается, через который прорываются газы и клапан сгорает. В общем, температура высокая, сгорает. Стержень клапана не изношен. Пускные клапана. Пускные клапана хорошие, не изношенные по стержню. Выпускные. Как ни странно, но вот этот вот, который сгоревший, тоже по стержню он нормальный. Пострадала втулка, а клапан по тарелке только. Сальники, в принципе, еще не сильно твердые, еще резиновые. Обычно, когда большой пробег, они твердеют. Резина больше на пластик становится похожа. Нижние тарелочки пружин керосином прочищаем втулочки от возможных всяких соринок, потом продуем, клапан вытрем и уже будет картина более точная. В принципе, впускные втулки я бы оставил. Это уже решать клиенту.
Обычно клиенты, когда впускные втулки хорошие, а выпускные изношенные, меняют и то сразу. Впускные втулки идеальные, выпускные разбитые. Минимально одно седло меняем, которое по-любому, оно очень просело. Мы мерили вылет клапана с той стороны, он больше чем на миллиметр глубже сидит. Ну, визуально оно разбито, очень широкая фаска, видно, что оно просевшее. Я думаю, наверное, и это можно поменять. Два варианта: либо с заменой седел металлокерамику поставим, либо с заменой одного седла. Более дешевый это одно седло поменять, а уже нормально поменяем втулки и выпускные седла. Для того требуется замена направляющих клапанов выпускных, двух, скорее всего, третий, четвертый выпускных клапанов, сальников, маслосъемных колпачков. Я бы поменял сальник распредвала и заменил бы хотя бы вот одно выпускное седло. А вообще, если подойти без экономии, то поменять направляющие все, поставить хорошие, качественные, поменять все выпускные седла, ну и, наверное, выпускные клапана все.